К нам опять идет гроза. Грыжик, он маленький. Грыжик. Стоша! Стоша! Кажется, дальше приближается. Ванька. Зайка тупшла, зайка лысла. Ура, счастье есть. Ой, не сильно. Ух ты, здорово. Давайте-ка домой. Красота. Ребят, капать начинает. Давайте домой. Что? Что, пташек? Пташек, страшно? Кап-кап. Сейчас нас смоет. Ребята, деревню Гадюкино сейчас смоет. Пошли домой. Скажи, отвянь, хоть солнца нет, побегать можно. Зай, ты далеко пошел? Сим-сим-сим! Симусина, Грязюсина, домой!
Симусина, Грязюсина. Вот не надо нам урагания. Не хотелось бы. Белые. Грызик, глазки, бжика. Ой, попса сдула. Ой, как замечательно. Сима, домой. Здравствуй, Град. Ух ты. Домой, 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 домой. Ух ты. Все домой. Скорей, скорей, скорей. Скорей. У нас Симозина в сарае. Мотя дома. Мотя умный. Ух ты. Куда пошли, Град? Чертинах. А, что ж ты куда? Вот.
Господи, мопси. Боже мой, бежит домой. Вот дурище-то, а. Сим, давай быстрей. Сим-сим. Сим-сим. Спасите. Спасите. Ладно, отключаюсь, пойду Сим вытирать.